News will be announced soon about this, but be prepared that we will get you some new materials, some revised materials and videos that will better fit everybody of the network and its needs. The next thing is, the company and the corporate will arrange more leader trainings, so we will prepare you better for the future. The next thing that will happen is Deal Shaker, which will have immense new items in it because because of the feedback. We're listening to you, and now there will be a lot of changes in it. Yes. Deal Shaker is about to begin now. And of course, education is still in the heart of this company. So, for us, education is not only the information received, it is the education you gained. It is what you learn from. So, Chris Principe said that the blockchain is a revolution in the financial sector. At the beginning of 2018, we will launch a new chapter in our One Academy, which deals with blockchain technology and cryptocurrency in total. We will educate all of our members how they can take advantage of this new trend. We will show them every trend, everything that happened in this industry in the last 10 years. So you are prepared for the future, for your daily life, and the new transactions and operations. Thank you very much. Okay. Now my presentation is coming to an end, but before I do so, I have one last question to you. Can anybody of you tell me today's date? Try again. December 2, 2007. No! Today is ground zero. For me, today is the beginning of 2018. So, ladies and gentlemen, I wish for you all, but all of you, doesn't matter if you're here, the Black Diamond, or a Ruby, or someone in the last row, for everybody, or people at home on Facebook watching me now, I wish for all of you to go out and make your visions reality. So, after this event, stand up, go out, train,
educate, and lead to a better change. Go out and show this world the true leaders don't need to create followers. No, they create new leaders. Thank you, Eric. So, before I leave, I really want to thank everybody of you for coming today. Everybody from different cultures, from different nationalities. I'm happy that I'm spending this day with you together. I'm happy to be part of this great team. And I'm really excited about everything. Everything we will achieve together in the future. Together for more, thank you very much, ladies and gentlemen. Woo! Вот она из Японии.
поздравляю. От чистого сердца. Спасибо, очень счастлив. Молодец. Молодец. Я там уже фотографировал тебя.
So thank you, ladies and gentlemen. ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะสำหรับวันนี้ We see you at the next successful event. Yes. Thank you. ขอบคุณมากนะคะในชาของดิแทนที่เป็นเด้อโอเคแล้วไปเข้าสวนค่ะเนี่ยSo can I invite all the black diamonds, the sister, and can you go to the side? Come on, let's all go to the side. Come on, all the black diamonds. So, the color of black diamonds. Hello, I'm a simple, simple name. Let's go to the black diamonds. All the black diamonds today. Friends.С вами опять Рустем Белялов. Сейчас горячий спор идет у нас. Обсуждение того, что сегодня произошло. Сегодня ночью было принято решение о том, чтобы, значит... Это решение принято ночью. Это он говорит нам. Значит, вам не надо знать о том, что было принято. Всем привет. С вами Рустем Белялов. Ребята, мы сейчас говорим о том, что произошло сегодня. И вот сейчас я задам вопрос Дильбар Мясоедовой, голубому бриллианту, который нам пояснит, что же произошло сегодня. Вот здесь, вот на этом крупном мероприятии, Дильбар. Сегодня назначили нового консультанта. Консультанта, который будет сегодня курировать и помогать всем, всем партнерам на всех континентах строить бизнес и будет открывать обучающие центры по континентам. Ну, я думаю, что мы будем подхватывать это обучение и дальше двигать по городам и каждый уголок наших. Как вы считаете, сегодня произошло? Три дня. На каком уровне все прошло? На высшем уровне все произошло. Мы сегодня тут были мотивированы. То есть сегодня, ребят, только начало. Кто-то говорит, все, куда-то побежал. Себастьян Гримов сказал, что сеть будет и будет расти дальше. И мы на долгие-долгие годы пришли. Поэтому я считаю, что сегодня только начало. И не нужно никуда бежать, нужно наоборот здесь строить. И самый лучший продукт у нас, да, самый лучший продукт – это криптовалюта. И самый лучший маркетинг, да. Спасибо, Дильбар. Самый высокооплачиваемый бизнес. Наш друг Евгений из Израиля. Евгений, ваши впечатления и ваши вот мысли, то, что вы услышали, что вы можете порекомендовать и сказать, что вы поделиться, так сказать. Ну, на самом деле, как бы Дильбар уже, в принципе, основные моменты сказала. Я считаю, что мы на самом деле находимся на этапе становления, только все, в принципе, начинается. После того, как компания выйдет на биржу, и монета станет публичной, в принципе, только начинается новый этап компании. И не должно быть ничего того, что вы говорили о том, что это, в принципе, ничего не останавливает и никаких признаков о том, что как бы сеть закроется, не было. Не было. Наоборот, было сказано, что компания будет развиваться дальше, будет продвигаться MLM и будут другие продукты, да, будут появляться новые возможности. Да. Поэтому я думаю, что мы находимся в нужном месте, в нужное время. Супер. Надо просто активироваться, супер. Да, спасибо. Продолжать работать спасибо, дальше. Евгений. Так, у нас бриллиант из Казахстана. Гаухар Тамбетова, пожалуйста, Гаухар. Ваше вот внутреннее состояние вот за эти драйв, три дня? Драйв, как всегда, драйв. То есть столько эмоций, столько энергетики, сильной, мощной, потому что... Такой энергетики, вот сколько я знаю, ни в одной компании нету. Вот сидишь, весь зал дрожит от успеха. Да. Потому что за такой короткий срок, за три года, столько успешных людей, столько, не только миллионеров, мультимиллионеров.
и они делятся своим опытом. И на сегодня, вот сегодня, сейчас, каждый день рождаются новые лидеры. Мы видели, сколько сапфиров. Все начинается с сапфира, с быстрого старта. Поэтому и сколько рубинов, сколько бриллиантов, сколько черных бриллиантов, голубых бриллиантов. То есть жизнь не останавливается, продолжается. То есть только это только начало. Я сегодня вижу себя, что я на истоке стою. Вот как будто я только пришла. Такое ощущение. То есть все впереди. Отлично, спасибо вам большое. Спасибо. Итак, ребята, друзья мои, если вам понравился контент, поделитесь, пожалуйста, с теми ребятами. Не жмитесь, как говорится, да? И давайте. Надо находиться тут. Да, если хочешь быть успешным, надо посещать такие мероприятия, а не сидеть ждать от лидеров, какие новости. Да, совершенно верно, я согласен, потому что поэтому я тоже посещаю сам, слышу, вижу и переживаю. Да, и моменты истины. То, что происходит сегодня здесь, это история. И это история, которую делаем мы, ребята, совместно. Поэтому начинайте действовать и планируйте себе, значит, будущее. Значит, у нас осталось совсем мало времени, меньше, чем вы себе представляете, до выхода на открытые торги. Поэтому у нас есть задел такой, мы начинаем. Только начинаем, ребята. С вами был Рустем Белялов. И, ребята, Дильбар Мисаитова, Казахстан, голубой бриллиант. Сегодня ребята, только начинаем и только, так скажем, планируем поездки по всем городам. Мы сейчас прилетаем с Гухар Кадыровной в Казахстан. И у нас будет неделя, и за эту неделю мы должны поработать, потому что я дальше вылетаю в Турцию, Гухар Кадыровна летит куда? В Америку. В Америку. О, да. И поэтому нам нужно сейчас поработать все вместе активненько. Новостей будет очень много с 2018 года, потому что выступал Константин Игнатов, это брат Рожи, и он сказал о том, что 2018 год это будет очень решительный год. Будет очень много новостей, и это будет переворотный год. Поэтому... Пристегните ремни, ребята, начинайте работать, мы взлетаем. Жизнь только начинается. Анита, дай слово, пусть она расскажет, что говорю. Анита, ты скромно уходишь сюда от объектива. А ты думаешь, моя камера тебя не найдет? Вот она. Вот Анита из Латвии, один из лидеров, которая тоже очень успешна. Она на Дилшеке одна из первых приобрела машину. Вот. И она может поделиться своими впечатлениями, своим видением. Анита, поделись, пожалуйста, вот о том, что произошло вот за эти 2-3 дня и вообще в целом. За эти 3 дня открылись очень у многих людей глаза, потому что очень много информации есть некорректной от людей, которые обижены на компании или неуспешны в каком-то... Ну, вы сами понимаете, о чем я говорю. Очень много дезинформации выпускают и хочет попортить компании престиж. Но сегодня эти новости, которые мы слышали, все опровергали и сказали, что все еще лучше, чем было. Еще больше будет развиваться компания, еще больше успеха будет. И не слушайте, пожалуйста, людей, которые в этом не успешны. Следите за новостями, еще много узнаете, так что будьте терпеливы и удачи вам, потому что компания самая-самая успешная в мире во всей истории MLM. Удачи вам всем. Спасибо, Нита. Итак, друзья мои, вы услышали все, что нужно, все остальное за вами. Действуйте. Мы так не собираемся сидеть, ребята. Мы так сейчас начинаем сразу действовать, только выходим и понеслось. Правильно? Все, пока всем. Делитесь информацией, делитесь и ставьте лайки. Пока. Закончилось. Все, теперь домой. Ребята, было круто. На таких мероприятиях я просто рекомендую быть вам всем. Находите возможность, а возможность она у вас есть. Берите эту возможность, используйте и путешествуйте по миру. Смотрите, что происходит, как происходит революция. Пока многие развлекаются, отдыхают, мы здесь работаем и настраиваем, делаем настройки на правильную жизнь. Успешную, богатую, счастливую и так далее. Поэтому, если вы желаете такой же жизни, хотите как-то изменить и повлиять жизнь, на ход своей жизни со всех сторон, с лучшей стороны, я имею в виду, действуйте.
Всем пока.